こんばんは、タコ。私はトムネ先生です。よろしくお願いします。We continue on learning Japanese. Продолжаем изучать японский on level N5, на уровне N5. So we are in this castle. Мы вот в этом замке. Let's talk to this dude. Давайте поговорим. The old shogun will not meet with you until you complete all the tasks and then fix the gate mechanism in the outhouse. В общем, пока не выполнишь все задания и не отремонтируешь механизм каких-то там ворот, Сёгун не будет с вами разговаривать. What's up here? А что у нас здесь? Can we read that? Можно ли это читать? Quiz for root verbs that change to masu. Загадка по root глаголам, которые заканчиваются на masu. Akeru. Akeru, that's to open. Это открывать у нас. Ageru, to give, давать. Ireru, that's to be born, родиться, to put in, вставлять, to teach. Put in, по-моему, вставлять. Umareru, to born, это у нас родиться. Oshiru, that's memorize, это у нас запоминать. I don't know that correct. Не знаю, правильно ли это. What's what? Konnichiwa, what do you want? Что ты хочешь? Formal, формально. Don't understand what that hell is. Я даже не знаю. Примитивные глаголы. Ru with a prefacing i. Rus i. Aberu. That's to shower. Это душ. To be. Это быть. Ok iru. To get off. Слазить. I guess that's a mistake. Я думаю, это ошибка. Okay, so we can repeat here something. Тут что-то можно повторять. What's up here? Что у нас здесь? Сутоши масу verbs. What do you want to do? Чё хочешь сделать? Сутоши масу verbs. Урок, загадка, обновить урок. Окей. Кейши масу, present, present negative, present positive, present past negative. Это у нас какие-то концовки. I don't understand what that for. Не совсем понимаю, что это. Окей, let's go here. Давайте сюда зайдем. What's up here? Что у нас здесь? Konnichiwa, what do you want? Что ты хочешь? Reset lesson. Урок поставим заново. What do you want? Formal. Формально. Konnichiwa. Like there is no lesson. Никакого-то урока нету. So that's weird. Это странно. Like, seems we can play music. Можно музыку играть. Окей, okay, soundtrack one. Первая музычка поставлена. Okay, root verbs with the sound of e perception. Those verbs are changed in masu also, there is only 8. 8 глаголов на тесты JLPT N5, на которые и перед ru, а беру и ru. Okay. Get it, понял. So, I like... okay, that's... Like, that's the castle where we can repeat different lessons. Ага, это у нас замок, где мы можем повторять различные вещи. Ау. Что такое у нас ау? I don't know, я не знаю. So, this is u verbs. U глаголы, 9 u verbs. Ага, 9 глаголов u. Утау, кау, су, чигау, цукау, нарау. I don't recall that, это не помню. So that's repetition of different verbs. Тут у нас повторение разных глаголов. Cool, клёво, but we need to go to Kumamoto. Но нам нужно двигаться в Kumamoto. What the hell is it? А это что такое? So you will need to revise using the gray tablet on the entrance to each room. Потому что если повторить захочешь, используй серую табличку на входе каждой комнаты. There is also a book in some rooms to assist in the aspect learning. Чем в каждых комнатах еще могут быть книги, которые помогут изучить какие-то особенности. It is really important to learn this form. It is polite. Очень важно выучить эти формы, они вежливые. In the previous area you learned the basic form. It is not polite. However useful as it is used in other grammar structures. Чем в предыдущей зоне все было невежливо, а теперь вежливо, это нужно знать, потому что все пользуются вежливыми формами. Окей, okay, I understood, я понял. What the hell is this? А что это за дверь?
So, where are we? А где мы? Вашу мать, who is that? Кто это такое? Конова Нанде, сука. I have not forgotten you. Конничего. Я вас не забыл. This is the most difficult lesson as they are irregular. You have to say the noun verb, then во шимасу or во шимашита. Etc. I have a good rule for you. У меня хорошее правило, нерегулярные глаголы, там шимашита нужно использовать. Quite often, if it's a katakana word, then you use the wo shimasu, like kopi wo suru. Please bear in mind, they are not all katakana words. В общем, если катакана, то нужно использовать wo shimasu. Ну вот, типа копировать шимасу. What do you want to do? Что хочешь за форма? Формально? Listen. Okay, that's lesson. Да, это урок. So she explained something. Она что-то нам объяснила. But that's not important. Ну, я думаю, это не важно. So... Interesting road. Интересная дорога. That's actually nothing really important. Ничего суперсерьезного здесь при этом нету. Can we check what the statues are? Можем ли статуи проверить? Okay, so that house. Вот этот домик зайдем. What the hell is this? Что это такое? Check out the overview of verbs in these two books before you go downstairs and fix the mechanism. В общем, посмотри основы глагола в этих двух книгах, прежде чем идти ремонтировать механизм. The present. Настоящий ку. Verbs change into кимасу. Глаголы ку, которые заканчиваются, ну, превращаются в кимасу. Verbs change into кимасу. И что-то превращается в кимасу. Okay, got it. Понял. Oh, so we need to repeat, like, нам что, нужно будет повторять здесь? And what's here? А тут у нас ку verbs change into the present form. Okay, глаголы, которые меняют в современной форме. Okay. So, итак. We've not completed the Gugimasu quest. Gugimasu quest мы не завершили, поэтому мы не можем это нажать. Maybe we can collect everything. Возможно, можно тут все собрать. Beer obtained. Получено пиво или что-то типа того. Okay, here is again that dude's shouchu obtained. Получили какую-то шоучу. Я даже не знаю, что это такое. Okay, shouchu obtained. Еще шоучу получили. What's up here? Obento obtained. Получили какие-то obento. We're not completed the Rumasu quest. Короче, Рюмасу квест нужен и так далее. Окей, okay, let's talk, говорим. They can't talk, они не могут говорить, so what you say? You will never be able to complete the different quizzes and fix the gate. This castle will be mine. Это замок мой, ты не сможешь выполнить все задания, пройти все тесты, чтобы отремонтировать ворота. Поэтому замок мой. Maybe, maybe. Наверное, возможно. Like, nobody told about that quest, I just found it randomly. Я случайно нашел это приключение, вообще мне не надо было сюда. I need to go to the other town. Мне нужно идти вообще в другой город, в Кумамото. To Kumamoto I need to go. And that's definitely not Kumamoto. Это точно у нас не Кумамото. Or maybe this is Kumamoto. Или все-таки это Кумамото. Japan, Япония. So, how this name, как это у нас? Do we have name? Есть ли имя? Нагасаки. Ага, Нагасаки. Okay, so, итак. No name for this stuff. Нету имени для этого. That's Japan. Это Япония. Фукуока. Okay, that's not what we need. Это не то, что нам нужно. Let's go here, сюда пошли. Хоккайдо first. Задачи в Хоккайдо нужно вначале выполнить. Can I enter? Можно ли зайти? I cannot enter here. Сюда не могу зайти. Where is Kumamoto? А где у нас Kumamoto? Like, the castles actually look like the towns, like heroes of Might and Magic. Вообще-то вот эти вот все села похожи на героев меча... Меча... Хоккайдо. So, first we need to...
Finish task on Hokkaido. Сперва на Хоккайдо нужно закончить задачи. Вот escape, что у нас за эта пещера. We cannot enter here. Сюда мы не войдем пока. That's Hokkaido. Вот это у нас Хоккайдо, по-моему. We need to complete events in Tokyo first. Для начала надо в Токио закончить все приключения. Окей, Токио is like here. Токио у нас здесь. But we are not having anything. Но тут ничего нету. So, where is Kumamoto? А где у нас Kumamoto? I don't get it. Я не пойму. Like, is this Kumamoto? Это у нас Kumamoto? Okay, let's run here. Давайте сюда идем. Like said, there is no name. Да жалко, нету никакого имени. This is not written what it is. Вообще не подписано даже, что это у нас такое. Okay, I guess we need to go here. По-моему, все-таки сюда нужно идти. And like, we need to enter here. И сюда нужно. The Gimasu quest, the Gimasu приключение не завершил. How to complete it. А как это закончить? Oh, so I first need to complete the quest in the castle. Сперва надо приключение в замке закончить, and then I can press the button. Потом могу только нажать кнопку. So back to the castle, назад в замке. Let's try something simple. Попробуем что-то простое. Like that's repetition of all words I have learned. Это повторение всех слов, которые выучил. I thought that that's and, but that's not. Я думал, это конец, но это нет. There are only two go verbs for N5. Только два go глагола для N5. So we're going to take the lesson a step forward and learn how to make the present form. В общем, поэтому мы еще изучим, как и делать настоящую форму. О йогу swim, плавать у нас. О йогу нугу undress, раздеваться. Ну, нугу, в принципе, как нюди, да, нюд, как нудист, да, только нугу. Вот, раздеваться, это прикольно. To make the present form, we remove the gu and gimasu. Чтобы настоящую форму сделать, мы, в общем, gu убираем, gimasu говорим. Okay, understood, я понял. To swim, плавать. Ою гимасу. Ою гимасу. Undress, раздеваться. Ну гимасу. Йогу. Это у нас плавать. The true false is that you remove the goo and place with gimasu. Yes, да, это правильно. Okay, you've completed the quest. Ты закончил. Konnichiwa. This is a pattern lesson. Would you like the formal? Хочешь формально, чтобы подошли? Okay. What do you want? Чего хочешь? Урок. Okay. Gimasu present. Gimashita past positive. Gimasen deshita past negative. Gimasen present negative. Ага, значит, у нас есть форма глаголов, как бы настоящее отрицание, и точно так же прошлое, и прошлое отрицание. И, я так понял, есть будущее отрицание. То есть, гимасу это у нас в настоящем, да? То есть, например, ню гимасу это у нас в настоящем. Ну гимасен это, ну, как бы, раздеваться, не раздеваться в настоящем. Ню гимащита это раздеваться в прошлом, ну раздевался. Ню гимасендещита это не раздевался в прошлом. Okay, so that's like the past forms. Ka on the end question. Ka в конце вопроса. Rare example. Rare example. Пример. Ню гимащита undressed раздел past positive в прошлом разделся. Ойо гимащита swam, плавал в прошлом. Окей. Нуги масен де щита, didn't undress, не раздевался. Окей, okay, understood, я понял. Let's do the quiz. Давайте сделаем. Нуги масчита. Значит, нуги масчита это у нас present, это настоящее. No, that's wrong. Типа неправильно. Окей, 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 good, хорошо. So, quiz, давайте задачу. Нуги масчита, that's past positive. Последний.
Ойоги масен де щита. That's past negative. Это прошлое в негативной форме. Ойоги масу. That's to swim. Это плавать у нас. Ойоги масу. Present. Настоящий. Ойоги ма щитака. Ойоги ма щитака. Плавал ли я? Плаваю ли я? Present negative. Настоящий негатив. Now I want quiz. Нет, я хочу еще этих сам. That's not what I want. Это не то, что я хочу. Okay, go, пошли. Нюги мащита. That's past positive. Позитивно прошлое. О йоги ма сенде щита. Past negative, прошлое негатив. О йоги масу. That's present. Это настоящий. О йоги мащитака. Гимашита. Гимасу. That's past. Это у нас прошлое. Past positive. Question. Вопрос. Окей. Ну гимасен де щита. Ну гимасен де щита. That's past negative. Прошлое негативно. Ойо гимасен. Гимасен. Present negative. Ну, текущий отрицательный. Конрадс, here is five gold. Отлично, есть 5 золота. Okay, let's check the other plates. Давайте другие посмотрим. The verbs ending in ku, there are 15 verbs in ending in ku required for GLPT. Тут 15 у нас заканчивается на ку. Okay, I don't want to know that. Я не хочу это знать. Вот this, а это что у нас? D. Shinu. А да, я помню, Shinu. Shinu to die. Replace new with nimasu to make the present. New мы заменяем на nimasu, чтобы в настоящем сделать true. Правильно, congrats, замечательно. So that's the whole concept. Welcome, what do you want to do? Что хочешь, формула? What do you want to do? That's a new. New verbs change to nimasu. Ega shinimashita. Died, shinimasu dying, shinimasen de shita didn't die. В общем-то, new глаголы превращаются в nimasu. Например, shinimashita, это типа помер, shinimasu помирает, shinimasen de shita не помер. Вот так вот. Окей, quiz, давайте, это shinimasu. Shinimasu, that's present, это настоящий. Shinimasuka. That's present question. Настоящий вопрос. Shinimasen. That's present negative. Текущий негативный. Ну, настоящий момент. Shinimashita. That's past positive. Позитивное в прошлом. You completed test. Закончили тест. That was strange test. Тест был достаточно странным. Two verbs. There are only three to learn GLPT 5 and 5. To make the masu form, to remove tsu and replace is with chimasu. В общем, всего есть три глагола tsu для GLPT N5 уровня. Поэтому, в общем-то, можно выучить. Да? И они в настоящей форме заканчиваются не на masu, а на chimasu. Вот так. Tatsu – stand, стоять. Tatsu – matsu – to walk, matsu – ходить. Моцу to have hold, держать у нас. Окей, ready, готовы. Тацу. To stand, стоять. Мацу. To wait, ждать. Моцу. To have hold, иметь, держать. To have hold, как у нас держать. Моцу. Wait, ждать. Тацу. Incorrect, по-моему, неправильно. Тацу. Что такое тацу у нас? Стоять мацу. To wait, ждать моцу. Ага. What is it called? Как у нас удерживается моцу? To wait, ждать. Тацу. Окей, no, wrong, неправильно. Тацу, ждать. No, to stand, стоять моцу. To wait, ждать. Моцу, to wait. Why? Почему? Тацу. Блин, да что такое? To stand, стоять.
Мацу, чувак, мацу ожидать, моцу, чувак, hold, иметь. Моцу, моцу. Чувак, ожидать мацу. To stand, стоять. Тацу. Is it true when you replace a tsu with chimasu, you get a present? Когда tsu меняем на chimasu, это настоящий, я чую, да. Congrats, отлично, прошли. Konnichiwa, tsu verbs to chimasu, what do you want to do? Глаголы по chimasu, okay, formal, давайте выбираем формальный. Konnichiwa, what do you want, что хочешь? Lesson, oh. Tsu to chimasu, tsu превращается в chimasu, for example, tatsu, ta chimasu. Значит, тацу, тачимасу, это стоять, мацу, мачи, мащита, waited, ждал, моцу, мочимасен, don't have, не имею. Quiz, ну давайте, пошли. Мачимасен, дешита, that's past negative, прошлый негатив. Мочимасу, мочимасу, that's present, это мочимасука. That's question, это вопрос. Tachimasen deshita. That's past negative. Ну, отрицание в прошлом. Tachimasen, that's present, это настоящее. Oh, that's like not positive, that's negative present. Это у нас типа отрицательный вообще-то современный. Окей, okay, quiz, погнали. Machimasen deshita. That's past negative. Отрицание в прошлом. Мочи масу. Мочи масу. That's present. Мочи масу как question. Вопрос. Тачи масен дешита. Тачи масен дешита. That's past negative. Прошлое отрицание. Тачи масен. That's present negative. Это современное отрицание. Congrats, Tsu to Chi quiz complete. Закончена задача Tsu к Chi. Как Chu к Chi, но только Tsu к Chi. Okay. U verbs, there are 9. U verbs for GUT. У нас глаголы 9 их штук для теста нужно. They're not even mid-broken. А поровну они не разбросаны. 3 su verbs required for GUT info. 8, что-то 3 прочитал, да, на самом деле 8. У нас су глаголов для уровня NPAC. КСУ, КЕСУ, САСУ, ДАСУ, НАКУСУ, ВАТАСУ. Окей, understood, я понял. So that's not the best, это не самое лучшее. Му verbs, there are only 5 required for GLPT info. В общем, му глаголы, их всего 5. СУМУ, to live, СУМУ, жить. ТАНОМУ, ask order, заказать оно. НОМУ, to drink, пить, я СУМУ. To rest, have a day off. Ясуму отдыхать. Yeah, Ясуми, that's like a weekend. Ясуми, это выходной день. Йому to read, йому читать. To make the present, you must remove mu and replace it mimasu. В общем, mu меняем на mimasu и получаем настоящую форму. Okay, continue quiz on mu. Quiz on sumu. To read, читать. Let's look again. Давайте снова посмотрим. Суму to live. Суму это на жить. Таному ask order. Таному спрашивает, ному to drink, пить. Я суму to rest, отдыхать. Йому to read, йому читать. Окей, okay, got it. One more time, еще давай. Суму, that's ask order. Drink, live, to live, жить. Таному rest, no, that's to ask order, это заказывать. Ному, that's to drink, это пить. Ясуму, that's to rest, это отдыхать. Йому, to read, читать. У нас йому to live, как у нас жить. Суму, to read, читать. Йому, rest, отдыхать. Ясуму, это drink, пить. Ному, номимас, щита. Я пил. Ватащива, швей. Уа, номи мащита. В общем, я пью воду. To ask order. Заказывать. Таному. Окей, congrats. Отлично, прошли. So now this, what do you want to do? Что хотите? Формал. Давайте формал. What do you want to do? Давайте урок. This lesson is on mu in verbs. For example, yomu to read becomes yomimasu reading.
чем, например, читать йому, да, в инфинитиве. В настоящем это йомимасу. Йомимасита had a rest. Йомимасита это я имел отдых. Таномимасу ordering. Таномимасу это заказывать. Номимасен дешита did not drink, не пил. Йомимасен not reading, не читает. Я understood, я понял. Let's do the quiz. Давайте пройдем задачку present, настоящий. Сумимасу. Сумимасу. Окей. Past tense question. В прошлом вопрос. Окей. Йомимасутака. Ясумимасука. Нет, вот это present test quest. На текущее время тест. Сумимасу. Щита масен. That's correct. Это должно было быть правильно. Or that is not. Но походу нет. Okay, let's do quiz again. Давайте с вами забыть. Present нам настоящий past tense. Прошлый. Таноми масчита. Окей, lesson. No, not lessons. Но не уроки мне не нужны. Let's quiz. Давайте пройдем. Let's quiz the quiz. Давайте попробуем затащить. Сумимасен. Tense. Past tense question. Ага, это у нас вопрос. Йомимасутака. Yes, that's the one. Да, это present test question. А в настоящем времени вопрос. Окей. Йосумимасука. Йомимасута. Yes, Йосумимасука. In the past positive. Позитив в прошлом. Там номи масчита. Looks like it. Похоже, вот это. Ясуми масука. No, this. Нет, вот это. Past negative. В прошлом отрицание. So, таноми масчита. Йоми масен дешита. That's look. Вот это больше похоже. Yes, that's correct. Да, это present negative. Современный негатив. Сумимасу, но мимасен. I don't drink. Я не пью сейчас. Congrats, you completed the мимасу тест. Му мимасу закончили тест. Let's see this. Only two verbs required for gender. So, again, then the present. Только два бу глагола в GLPTF, поэтому мы еще выучим настоящий. Особу play играть. Йобу call invite. Йобу звонить, приглашать. This does not refer to usage of phones. Это не означает использование телефона. To make the present, we remove the bu and add bimasu. В настоящей форме мы bu заменяем на bimasu. Окей, go here, сюда пошли. Вот из особо. Что такое особо? Это у нас вот из йобу. Invite call, пригласить. What is to play? Как у нас играть особо? Call invite йобу. Приглашать. Is it true or false that to make the present you remove bu and replace with bimasu? Правильно, что в настоящей форме bu мы заменяем на bimasu. Да. Congrats, отлично, прошли. What do you want to do? Что хотите формально? Lesson, уроки. Йобимасу call, в общем, звать йобимасу. Йобимасчита called, звал. This does not refer usage of phones. К телефонам это не относится. Йобимасен do not call. Йобимасен это не звонил. Йобимасен дешита didn't call. Вообще не звонил. А йобимасен это у нас настоящая форма. Йобимасен дешита это прошлое. Особимасу to play играть у нас. Особима счета played, это игра в прошлом. Особима сен де счета didn't play, не играю. Особима сен not playing. Как понятно, квест, давайте пошли. Past tense, positive. В прошедшем позитивно, йобимасу, йобима счета, like that, вот так, present negative, текущий негатив. Йобимасен, окей, present, настоящий. Йобимасу, past negative, в прошлом негативный. Йобимасен де считатес, вот так вот у нас. Well done, congrats, you completed bu test. Bu зашли, закончили тест.
So what's here? Здесь, по-моему, был. Окей, okay, go, yeah, I completed go. Ойогу, онугу. Да, ойогу и нугу сделать. So let's go and try to like do something with those. Like oh no no no, we need to go here. Не, нам же сюда нужно идти. Like I try to memorize where that building. Я пытался вспомнить, где у нас здание было нужное, so go to fix that mechanism. Попробуем сейчас механизм отремонтировать. Go inside, пошли вниз. Congrats, отлично. So one lever turned on. Один рычаг уже включен. The most hard are the, in the other ways. Самые сложные по-другому нужно проходить. Cool, я не закончил. Congrats, поздравляем. Congrats, тоже поздравляем. Shima, сука, су. Су еще квест не прошел. Not complete the U to Imasu. U в Imasu. Мы не закончили. And what's up here? И тут что у нас? The Imasu. Rule Imasu не закончил приключение. And not complete the U to Imasu quest. Rue в Masu тоже не закончили. And not complete the Suru to Shimasu quest. Ну и Suru к Shimasu тоже не превратили еще. Понятно. То есть я выполнил 5. So I completed the first 5 tasks here. Looks like it. Похоже на то. So we definitely need to continue on our actions in this capital castle. And to learn more words. Чем нам нужно здесь дальше продолжать с ребятами общаться, да, чтобы выучить больше новых слов. Вот такая вот задача перед нами. So, Zaijian Penyuman, Jamata, атаку. Увидимся потом, атаку. Ну, в общем-то, живем и процветаем. Live long and prosper until the next episode. Jamata. Все, увидимся, пока.